Здорово. Привет. Пацаны, сегодня у меня сегодня кризис жанра. Я жду, пока кто-нибудь подключится еще. Рад, что вы пришли. Персик топ, так я вообще такого и не знаю. Кто ты? Геймплей, привет. У меня есть кое-что, что может вас позабавить. И я тестировал, и оно вроде даже работает. Как я? У меня кризис. Кризис, когда я не могу совмещать свою работу со стримами и личную жизнь с работой. Вот. Есть то, во что хочется поиграть, и оно в принципе играется. Я бы хотел показать это вам. Я думаю, вы уже видели это не первый раз. Ну, не только... Короче, вы это видели уже все на ютубе. Вот. Вообще планы, на самом деле... Так, сейчас, секундочку. Я смотрю... Все его стримы, а он ясно. Ну, может быть, ты переименовался? Я бы запомнил тебя. Ты что? Определенно бы запомнил. Дизлайк, отписка. Я хочу попробовать игру на движке... Магистр Блок, привет. На движке Крайтек. Вот. Она плохо захватывается. Почему-то, правда, на моем компьютере. Не знаю, дело может и не в компе, на самом деле. Может, я просто не умею пользоваться OBS-ом. Вот. Ну, в общем, я не знаю, что получится. Вот. Прошу сильно не пинать, и если вылетит... Я совершенно не умею играть в такие игры. Вот, где есть какая-то боевка, к которой надо привыкать. Но все-таки мы попробуем ее запустить. Я сейчас открою монитор. Где там мой OBS? Так. Опа. Ну, в общем, как-то так. Здорово, Влад. Charles IV, King of Bohemia and Holy Roman Emperor. Дайте-ка музыку Had a long выключу. and successful reign. Она не мешала. Мне, к сожалению, получается только так захватывать ее. Lived in peace and prosperity. When the emperor died, the whole empire mourned. More than 7,000 people accompanied him on his last procession. The heir to the throne of the flourishing empire was Charles's son, Wenceslas IV, whose father had prepared him for this moment all his life. But Wenceslas did not take after his father. He neglected affairs of state for more frivolous pursuits. He even failed to turn up for his own coronation as emperor, which did little to endear him to the Pope. Wenceslas the Idle did not impress the imperial nobility either. His difficulties mounted until the nobles, exasperated by the inaction of their ruler, turned for help to his half-brother, King Sigismund of Hungary. Sigismund decided on a radical solution. He kidnapped the king to force him to abdicate, then took advantage of the ensuing disorder to gain greater power for himself. He invaded Bohemia with a massive army and began pillaging the territories of the king's allies. It is here that my story begins.
Стас, здорово. А мы тут Kingdom Come балуемся. Я тоже его попробовал. В принципе. Вот. Ну, давайте начнем заново. Игра на 30 FPS. Будет работать. Магистр Блок, что это за смайлик? Не будет стримов? Ну, буду стримить с телефона. А, черт, я и телефон продаю, короче. Ха-ха. Пацаны, не расстраивайтесь. Читайте. Читайте и смотрите. Пока все еще не точно. Это наш пан, насколько я знаю. Как не будет стримов? Алинка, привет. Ну, если выбирать между стримами и ипотекой и собственным жильем, то я, пожалуй, выберу собственное жилье. Уж как не эгоистично по отношению к вам было. Но... А компьютер собрать на самом деле проблем-то нет. Просто нужен первый взнос на ипотеку. Хорош тут меня терзать. Well, husband, how goes it? Good. I should get it finished today. Where on earth is Henry? I need him to run some errands. He was still sleeping when I went out. At this hour? Blue-blooded idler. Well, it looks like he was out all evening, drinking like a lord. Go and get the lazy bones up then. Quick clout round the ear should do it. Mm-hmm. Henry, get up now. Конечно. There's work to be done. Привет. Get up or I'll come get you up, you slug of bed. Hear that? You'd better not vex him. Now get up quick. Your breakfast is on the table. Wait, what's this? Have you been... Oh, Henry. How many times have I told you about fighting? Oh, it's nothing. It's just a scratch. You've been at that sword play again, haven't you? You'd better pray your father doesn't get to hear of it. You know how he feels about it. Oh, don't worry, it wasn't that. I just scratched myself is all. Well, just don't come crying to me if you really do get hurt. Now get up, you rogue. Сейчас, магистр, закончится заставка, я тебе объясню. A fine state you're in this morning. What on earth did you get up to last night? Так, вот здесь мы выбираем свои навыки первостепенные. Насколько я в курсе, лучше стоит взять силу
и выносливость. I was sweating in the forge all day yesterday, and then I was helping Fritz and Matthew with some errands. So I'd say I have a right to be a bit tired. Well, I've got a feeling there's something you're not telling me. And it's connected with that scratch on your hand. And that suspicious-looking character with a sword who turned up in town recently. В общем, мне объясняют, что за что, какой навык относится к чему. Так, кажется, выносливость надо взять. I was with Bianca. Do you want a blow-by-blow account of everything we did? What's this, an interrogation? All right, all right. Sorry, son. It's just that I worry about you. Thanks, Ma, but I'm not 4 years old. I know, Hal. You've grown up in front of my eyes. It's hard to get used to it. Так. Ну, это просто болталка. Can I get something to eat? I left some breakfast on the table. Help yourself. Is Father angry with me for sleeping late? He's not happy. Yesterday you promised him you'd help finish that sword for Sir Radzig. He's not as young as he was. And you know how his joints pain him. He's too proud to complain, but he needs your help, Henry. I know. Don't worry, Ma. Of course I'll help him. Good. He always says his knees ache when there's a storm coming. I hope they're wrong this time. It's looking like such a nice day. Сегодня такой хороший день. Да. Это РПГ. Да черт его знает. Да, тут надо качаться. Сейчас мы похаваем супчика и пойдем помогать папе. Так. Хата. Причем сидя нельзя ничего брать. Тут и брать нечего на самом деле. Кладовка. Дайте мне выйти. Так. Магистр Блоб. Почему я ржу? Первоначальный взнос на ипотеку 250 тысяч. Собрать на стриме, ну... Come here, I need your help. At least you're up, that's a start. Anyway, we've a lot of work to do today. I'm finishing the sword for Sir Radzig. А вам читать или вы сами почитаете? I'm running out of charcoal. Run to the market and buy a bag from the charcoal burner. I'll need some money then. Yeah, that's the other thing. Kunesh still owes me for an axe, a hammer, and the nails I sold him a month ago. Not to mention his debt from before. Go and tell him to pay up, at least for the axe and hammer, and then use the money to buy the charcoal. Kunesh? That drunkard? That'll be fun. Well, you're a big lad now. I'm sure you can manage. If not, tell him that next time I'll come myself and personally use that hammer to bang those nails into his arse. Sure he'll be happy to hear it. Is that all? Not quite. The Chamberlain at the castle has the crossguard for Sir Radzig's sword, which I had engraved in Sasau. You want me to go and pick it up? All right. Money, charcoal, crossguard. Got it. And ale. Stop off at the tavern on your way home. I know you'll be going there anyway to see that girl of yours. But make sure the ale's still cool from the cellar when you get back. Her name is Bianca. Right, so make sure Bianca draws me a nice cool one. Run along now, work won't wait. Так, ну, собственно, нам дали задание, нам дали сейв. Тут, короче говоря, сейвы у нас... Где тут инвентарь на N открывается, кажется. Игрок, лошадь, так лошади нет, сумка. Вот, сумка, пища. У нас нет даже сейвов, ты прикинь. Короче, можно сейвиться спасительным шнапсом. То есть просто так нельзя. Можно или спать, бухать, и все, короче. Больше тебя никак не сохраняют. Ну, сначала сходим за крестовиной для меча. Надо взять их у охранников. Так, кстати, как там стрим-то не тормозит, ничего? Вроде нормально. I'll be with you. I'm with you, Henry. How are you? Father sent me. We're forging a sword for Sir Radzig.
and the Chamberlain has the crossguard and grip. Father had them engraved in Sasau. Right. С последнего сейва. Chamberlain gave them to us for you. We looked them over. Beautiful work. I've never seen anything so fine. I can't wait to see the sword. Just make sure you don't botch it. When did I ever botch anything? Where shall I start? Ah, shut up and give me what I want, or I'll kick your ass this evening. Right away, your lordship. Magnificent. Shame I can't keep the sword for myself. Well, I better go if we're to get the job done by this evening. Godspeed. See you later in the tavern. You certainly will. After today's work, the ale might even be on me. Так, у нас есть крестовина для меча. Лайтвинг, привет. Спасибо. Так, теперь нам надо забрать долг и сходить за пивом. Вот. Я пробовал сходить забрать долг, так как надо его забрать. И, честно сказать, у меня не получилось. Пробовал 2 раза. Вот. Так. Причем вот здесь не сохранится. То есть вот этот чувак, с которым нам надо пообщаться на тему долга. Куниш. Ну давай, давай, Куниш. Слышь? God be with you, Kunesh. What do you want? Куниш это охуевший тип. В край охуевший просто. Ему дали инструмент, сказали, деньги занеси потом, а он, короче, такой, деньги? Какие деньги? Так. Father sent me to get the coin you owe him for the axe, hammer and nails. I've got nothing. Clear off. Ну, чушь. Так. Заплати хотя бы за инструмент. Ну, давай вот так. You know you owe father for a lot more than just the axe and hammer. If he went to the bailiff about it, you'd be in deep water. At least pay for the tools if you can't pay for everything. I told you I have no coin, you bastard. Get the hell out of here, or I'll use the axe on you. Вот. А теперь у нас включается сила убеждения, короче. Может быть несколько вариантов. Это харизма, самое первое, красноречие наше, да. А социальный статус. Мы же в 15 веке, в конце концов. Мы типа сын кузнеца. Вот. Либо воинственный. То есть ты плати или огребешь, короче. Ну или подкупить. Но мне подкупить его нечем, потому что денег-то нет. Так. Ну, короче, если сказать вот так, он пошлет нафиг. А если сказать так, то это правильный вариант, и надо будет с ним драться. И надо его победить. Но у меня ни разу не получалось его победить, так что... Сейчас попробуем. Боевка тут вообще забей просто. Сейчас надо еще раз будет прочитать. No? Well, I'll teach you then. Вот, смотрите, короче, тут просто какие-то вообще страшные пиктограммы. Так, значит, левый рубящий, сильный медленный удар оружием, хук, сильный медленный удар кулаком в голову. Так, значит, джеб. Ну, нам сейчас надо как раз колющий, так, джеб. F пинок. Вот F и тап это пинок. Q это блок, но у меня, короче, не получалось ни разу его схватить. Ну, не схватить, не блокировать, короче. Так, ладно. Ага. Он прям как Нео, мать его. Вот разочек получил. Take that! Had enough of life, have you? Просто невероятная, короче, боевка какая-то. Я прям... Он еще и ругается, короче. На, блядь. Вадим, здорово. У нас тут пиздим крестьян 15 века без регистрации, сука, и СМС. Ох, вот это было очень больно.
вся стамина слетела. И вот это что? Вот зачем оно появляется прямо сейчас? Я не понимаю. На, блядь, на еще раз. На-ка, а теперь в блок. Блок. Ай! Собака бешеная. Вот он людей пропускает, но нихера не происходит, короче. Что за дичь? Такая вот дичь. На, блядь. Пиздец, вот это просто забей. Просто Нео, ты посмотри. Не-не-не, мне надо его завалить. И все зависло. Спокойно. На, блядь, на еще раз, на еще. Что, блядь, мало? Сейчас еще отвешен, блядь. Промахнулся. Мне кажется... Ох, блядь, колено пошло. Ага, хорошо, блядь. На. О, да, детка. Кто-то у нас огреб. Все. Все, сдаюсь. Да, отлично. Все, отсоси, мудилы. Так, ну то есть он отдал нам. Теперь все, что здесь есть, принадлежит нам. Так, как-то взять на Е. Вот топорик. Рулес? А тебе вот это что, не нравится? Так. Ну что тут у Куниша есть хорошего? Так, ну ладно. Киянка нам не подходит. Какие-то ясли для свиней. Так. Первый, кто его победил. Да. Ну слушай. Я не первый. Я смотрел, как люди побеждают. Так, вот обязательно пожрем. Почему бы, собственно, и нет. Так, а теперь надо найти... Вот здесь. У нас есть гвозди. И молоток. Отлично. И, смотрите, что лежит еще на столе, кажется, да? Что это такое? Получи долг. Ну. О, здрасте, звук. Блин, захват окна, короче. Сейчас вот это... А, все, улетело. Так, идем продавать. Идем продавать. Так, идем продавать. Значит, кто у нас тут? Ты чем торгуешь? Малый набор портного. А, вот здесь у нас торговец стоит. Сейчас мы у него все продадим. Так, как насчет поторговать, да? И я такой весь помятый, короче, так продать. 2,2. Топор. Сколько? Я получу 6,1. Угу. Корзина. Можно еще поторговаться, кстати. Ну, я кое-что смотрел, да. I'd like to discuss the price. Why not? Действительно, почему бы не обсудить? Ну вот, ну здесь в принципе понятно, да, есть цена базовая, я хочу больше, он предлагает, короче, меньше. Не, в такие игры я просто никогда не играл. Так, что мы? Значит, 6,1, ну давай семерку, хочу 7. Agree? We're getting there. Just drop the price a bit more. Вот, ну, 6,8. No deal then. В смысле сделки не будет? Эй, давай сюда иди. Вообще было 3 варианта.
как насчет поторговать? Пять и 9. Так. Блин, было 6,1, а. Так, торговаться. Маловато харизмы, видимо. Так, X. А, я продал, не торгуюсь. Бля. Козел. Ладно, идем за углем. Здорово, это просто на ВПК. Адель, ну я тебя просто поздравляю, чё. Так, нам надо 10 угля купить. Уголь стоит 0,5, насколько я помню. Как насчет поторговать? Да. Нам надо 10 угля. Применить. Проверить корзину. Торговаться. I'd like to discuss the price. Naturally. Так. Ну-ка, давай. 4. Давай за 4. 5 за 4, мне кажется, вообще разумная цена. Так, предложить. More. О, 4,6, отлично. У меня как раз останется предложить. Very well, I agree. Так, теперь за пивом. Вот к этому пидору я близко подходить не буду. Я знаю, что он играет в кости. Но там выиграть что-то нереально, короче. You can't be serious, Deutsch. Insulting our king. What insult? I say only the truth. Sigismund has done only what he had to. He had to abduct the king. He had to lure his cousin Prokop into a trap and imprison him. He had to invade with his army of Tatars and besiege Kuttenberg. Why not? What is this Wenceslas for a king? The empire is falling asunder in his hands. The German counts elected Ruprecht of the Palatinate as king because your Wenceslas would not go to their deeds even. German counts. Traitors. Now even the Pope God be with is you, opposed Henry. to your king. I'm with you, So Matthew. are such lords as What's going on here? Rosenberg. Deutsch is spouting shit. What? Just listen and you'll hear for yourself. Someone has to bring order and reunite the empire. What do I care about the Austrians? And nowadays, not even the devil himself can keep up with all the popes. Which is the rightful pope? The one in Rome or the one in Avignon? Do not blaspheme, Alex. No, it's true, though. Wenceslas is the king of Bohemia. Bohemian nobles are on his side. To hell with Rosenberg and his cabal. Sir Radzig is Wenceslas' commander-in-chief. He stayed loyal to the king. And if he heard you talking like this, he would have you whipped like a dog. Your Diet will soon have nothing left to rule. Jobst had to sell Luxembourg to help your king. South Bohemia is with Sigismund and don't forget about Kuttenberg, where Germans like you kissed Sigismund's feet to keep their heads. Yes, but Goodman Deutsch, this is pointless. Let us talk of more pleasant things. My words exactly. Deutsch has gone too far. Wenceslas is our rightful king. Deutsch is an idiot. But what can you do? I might have an idea. Deutsch deserves to be taught a lesson. Doesn't he, Fritz? You too are, Matthew. Люня, поздравляю. Proper hiding. Are you mad? Do you want to end up in the pillory? Don't listen to Fritz. I've got a better idea. Deutsch was talking such shit, it made me think of that huge parliament. You know, the one right next to his freshly whitewashed house. You think we should redecorate for him? Count me in. Well, I'd rather torch it, to be honest. But throwing some tears will do. What do you say, Henry? I was going to get ale for father and a few other things. Короче, пацаны нас заманивают пойти закидать навозом дом немца, свежевыбеленный, потому что немец говорит слишком много. Я, пожалуй, не пойду, потому что мне надо папе помочь, пиво принести, ну и вообще. Я не буду этого делать. Not that I don't want to teach the Deutsch a lesson, but I really don't have time. That's disappointing. Still, we can manage without you. Let's go, lads. Honestly, hell. How could you pass up a chance like this?
Да, пацаны, давайте, отдыхайте. Just as you ordered. Так, а это у нас как раз красавица Бланка. God save, my lovely. You're looking well today. You too, handsome. What brings you here? Конечно же, Your ты. beauty, of course. Oh, noble sir. I'm as honored as any simple maid can be. And apart from my beauty, what else might your worship desire? Да, пивка, пивка. I need ale for father. A pitcher as usual? Aye. Bring me a cool one from the cellar. But of course. Алин, я тут немножко тебе проспойлерю, это все бессмысленно. Thanks. Я, честно, не знаю, что там будет за ветка сюжета, конечно, после дерьма, но ничего хорошего. Out of the question. Here you go. And this evening I'll have something more for you. I can't wait. Thanks. You'll have something to look forward to this evening. You too. Oh, by the way, that shifty-looking fellow was asking after you. Vanya? I suppose. He is a man who makes his coin robbing honest wayfarers. I'm sure of it. I'll be happy when he's gone for good. But what in heaven's name are you up to with him? He promised to teach me how to use a sword. What use would that be to you? Enough. You sound just like father. I'll be going now. See you this evening. Надо бы Ваника найти, короче, этого. Something special for you. Is that so? Now what would that be? Your favorite, Sabier Schnapps. Really? You're an angel. I hope you'll thank me properly later. You bet I will. Ага, и вот я как раз получил 3 спасительных шнапса. То есть я его пью и сохраняюсь. Ой, сколько тут всего, капец. Читать, не перечитать. Ну, нет, не сейчас. Так, где там Ваник? Вот Ваник где-то, кажется, ходит, да? Или это что? Что это? О, Ваник, фейхтмастер. Сейчас мы его... Контент 18+, да, тут есть такое. Вот что с этим делать, если честно, я не знаю. Хоть стрим выключай. Сейчас мы немножко пофехтуем с Ваником. Надо не упустить эту возможность. Жалко, что никто не спрашивает, что с моим лицом. Так, ну что, начнем. Пойдем. Обычное место. Обычное место у нас где? А есть карта? О, есть карта. Отлично, так, возьми уроки. Надо за ним, короче, просто идти и все. А я такой побитый, что-то весь у меня, видите, пол хп нет. Мятная сосиска, привет. Так, ну-ка пойдем туда сходим, посмотрим. Что-то какой-то странный дым там, да? А там река, там, наверное... А, там живут, короче, эти углежоги. Вот что. И дымят они, видишь? Овцы бегают. Короче, забор — непреодолимая преграда, насколько я помню. А, нет, здесь нормально. Ну, смотри-ка, как прям в ПУБГ. Оп. Оп, как умеет пацан-то, а? Но нам надо сюда, он сейчас придет. Боевка тут просто забей. Ну, давай, давай, иди уже. И встал такой, как это, знаешь, как будто всю жизнь здесь стоял. Ну, давай, Аленка, спокойной ночи. Good. And since today's the last time we'll be seeing each other, you can show me everything I've taught you so far. У меня тут временная амнезия, чувак. Я не в курсе, чему ты меня учил. Так. А где мой меч? О, ничего себе, уже меч. Так.
Ну вот он уже появился. Я не понимаю, что происходит. Так, с помощью А, Д перемещайтесь. Левый shift навестись. Нет, ну так я ж, подожди, я же уже навелся на него. А, Д. Ага. Так. Вложить. Так, ты должен вложить свой удар веса. А, короче, вот я навожусь. Я понял. Место удара, короче. Вот я, типа, справа. Снизу. Оп. Справа. Слева. Охренеть боевка. И тут же еще мансить все время надо. И выбирать. Так, ну-ка, лезвие. Ага. Капец. Good, good. Let's try something else. One strike I can fend off without a sweat. But if you chain your strikes, I'll have a much harder time. As soon as you land one blow, follow it with another. Несколько ударов. Good. И все, я выдохся, короче. Сейчас, подожди, что ты на меня так наступаешь? Мне прям... Вы не слышали, что такое личное пространство, молодой человек? Так, ну и что, и все? Задача выполнена. Окей. Короче, боевка такая же, как For Honor, потому что игру выпустила Ubisoft же, кажется. Ну, короче, эта игра разрабатывалась раньше, чем For Honor, и в For Honor полностью слизана боевка с этой игры. Вот есть такая инфа. Короче, иду к отцу в кузницу. Эх, дохляк. Вроде сын кузнеца, дохлый-то какой. Прям как я. Так. Отец. Что нам скажет папка? Насчет того, что ты просил. I have charcoal, the hilt, and the ale. We can start. Good job. Let's have it then, son. Well done. Right. Let's see what kind of job the master in Sasau did for us. Look at that, lad. That's what I call craftsmanship. What does the inscription mean? Damned if I know. Doesn't look like Czech to me. Latin, maybe? Lord Radzig ordered it. Oh, this will be the finest sword I've ever made. Have you got the charcoal? Good. We'll fire up the forge. We'll put it all together. By the way, I heard some gossip about what happened to Deutsch. I expect you know something about it. Maybe. Maybe? Someone threw dung at Deutsch's freshly lime-washed house, maybe? And maybe those cronies of yours had something to do with it? Да, мне его подлечил товарищ, который меня на мечах учил биться. Got what he deserved, did he? Look, I don't know if you're mixed up in this or if it's just those friends of yours. It's all the same to me. But I have a trade to run. The German pays well. And having my son in the pillory helps nothing and nobody, least of all the king. Do you understand? Yes. Look me in the eye, Henry. Do you understand? I understand. Good. Then we'll never have this conversation again. So you think it's right to let traitors speak ill of the king? Does that boy ever listen to a word I say? So Deutsch spouts rubbish, so what? You might win a fight with violence, but you'll never win an argument. Remember, Henry, if you want to convince someone that they're wrong, try using your mouth, not your fists.
Furnace is ready. Right, we'll do the grip. I'll heat it up, and when I take it out, you slip the grip on so it fits exactly. You know what you're doing. Do it. Good. Once more. Что он голыми руками? Done. Now file it down so it sits well in the hand. I'll prepare the guard. Father, why did you leave Prague? Who ever heard of a master swordsmith making horseshoes in a village? I had my reasons, Hal. And here I have your mother and you. Why would I want any other life? Do you remember Emperor Charles? I do. Life was good under his reign. Better than now. He built half of Prague, and a score of castles, had a bridge made over the Moldau, and founded a university, and all without a war. He knew how to rule. Better than Wenceslas. Better by far. But Wenceslas doesn't have it easy. It's hard to step into the shoes of someone whose like is born only once 1,000 years. What about Sigismund? Do you think Charles would have brought an army down on his own people like Sigismund? No. Wenceslas may not be the equal of his father, but Sigismund, he brings shame to the royal name. How's it going? Give it here, and we'll put it all together. It's magnificent. Indeed it is. The Lord be with you. My father sent me for those nails. Good day to you, Teresa. They're ready. Will you fetch them for me, Hal? They're in the trunk in the living room. Henry, are you all right? Так, а у меня же вроде гвозди были. Я гвозди не продавал. Так, сумка. Да, есть гвозди. Может, она их возьмет? Here are those nails you wanted. Thanks. Пожалуйста. So, how's Bianca? She's fine. Ой, у меня опять лицо разодрано. Just wondering. Видать, в катсцене подлечили, чтобы хорошо было видно. Maybe we'll see each other there. Anyway, mustn't keep you. I'll be on my way. That sword is truly beautiful. Fine lass, eh? Now stop staring at her and come and see this. It's time for the trial by fire. We did a fine job. I would expect nothing less from such a renowned swordsmith. Those days are gone, sir. You haven't lost your skills, though. Would you like to try it? Sir, what good is a sword to a commoner? Let him try it. You still have a lot to learn.
Ask your father to show you how. He knows what he's about. Learning his trade will serve him better in life, sir. Perhaps. But who knows what the future holds for each of us. I see that you almost have it finished. It just needs a polish, then Henry will bring it to you. Excellent. Fine work, very fine. A sword such as this will bring honor to its bearer. What say you, Svan? True, Sir Radzik. If I'd have had its like back in Nicopolis, things would have worked out differently. How odd to find such an accomplished swordsmith working in a place like this. A man of his talent would have no problem making a fortune in Prague or Vienna. You're right. It's a very long and peculiar story. I'd be glad to listen to it over a cup of wine, but duty calls, and I must leave. Here you are. Learn from your father. He truly is a master of his craft. I'm sure our paths will cross again. He certainly will. Once it's ready, send your son up to me with it. Good work, Martin. Sure. It's been an honor, Sir Isvan. Have a safe journey to Sasau. The honor is mine, Sir Radzik. Thank you for the hospitality. A long, peculiar history. That was a long time ago. I might tell you about it sometime, but not today. Will you teach me how to use it, like Sir Radzik said? Why? Well, it could come in useful. Maybe I'll travel a bit before settling down. I'd like to know more than the tavern on the green and the forge. You know the trouble with an adventurous life, son? It can end before it gets started. I might teach you how to handle a sword, and then someone will shoot you with a crossbow as soon as you set foot outside the house. You talk as if you've seen it happen. A man my age has seen a lot. Being a blacksmith might bring no glory, but it has its benefits, like keeping your head on your shoulders. I want to end my days in Skalitz, here, beneath the linden tree and by your mother's side. Well, so do I, one day. But first, I'd like to see the world, meet new people. Meet them or beat them? Meet. Do you have to keep going on about it? Then you've no need to learn swordplay. A messenger. He was in a hurry. What's happened? Они, короче, таки стоят, разговаривают и не слышат, как просто войско подошло целое. Капец. Listen to me, Hal. Listen carefully. Take the sword, go into the house, and grab anything else important from the trunk. Go to the castle. Hurry. And what about you? Your mother is in the village. I'll fetch her and we'll follow right behind. I'll go with you. No. You'll do what I say right now. Give the sword to Sir Radzik. If anything happens, he'll take care of you. He owes me. Closing! Move it, people! Come on! We're running out of time! Oh, Henry! Thank God! Get inside, quick! We have to shut the gates! Get running, people! Come on! Mind this for me. Are you mad? You can't go back! Get through the gates! Come
Try to tell Lurch. Tell them what's coming. Warn them. Run by the moats. There's a path down there. Jump down from the wall and flee. Фу, блядь. Да, принесли гвозди. Отлично. Так, что у нас с картой? Ага. Ага, вот и лошадь. Лошади стоят. Так. Верховая езда. Капс L установить шило. Так, силы. Ага. Быстрее. Давай, ехай, ехай, ехай. Господи, на лошади от первого лица. Вот это, конечно, просто забей. Резня, короче. Ох, бля. Ну, почти колено. По течению. Ох, бля. Давай, лошадочка, гони! Ох, бля. Вот по мне попадают. По мне очень больно попадают. Давай, лошадь. Left. Hamburg is to the left, along the stream. Вдоль ручья налево. О, зашибись. Пацаны, пацаны. Где моя лошадь? Они убили мою лошадь? Чё, серьезно? И что мне делать? Все? Капец? Да. Зашибись. Может, меч как-то получится достать? Сумма, меч пана. Нет, все. Это конец. Так, игра окончена, ты погиб в бою. Продолжить. Угу. Ну-ка, одну секундочку.
Возьмем-ка скотинку, та, что подальше стоит. Может, она побыстрее. Брать оружие это как? Начинается, блядь. Сейчас просто вот так вот уберем его. Слушай, пинают прям за всю хуйню. Давай, родная, надо добежать. Run for it. Flee to Talmberg. Warn the others. They pour scallops. Все. Вот это капец, конечно, погоня. Quickly, everyone! Get your asses here! Hey! And loose! Hanju, Husungine! Quickly! We're closing the gate!
Someone give him a drink. And bring hot wine and bandages. Tell me, boy, who are you and where are you from? What in hell's name happened? I've come from Skalitz. They burned it to the ground. Slaughtered everyone. Who? Who burned it to the ground? A huge army. They attacked without warning. And they weren't Czechs or Germans either. Who then? I don't know. I've never seen armor like it or heard their language. Maybe Tatars? Tartars, you say? Yeah. Well, we'll deal with that later. First, let's have a look at that leg of yours. Grit your teeth, boy. I'm gonna pull that arrow out. Easy. All done. You were lucky, lad. The arrow missed the bone. It only needed bandaging, and I've done that often enough before. War is a good teacher. Can you stand? There you go. Good as new. Thank you. If you idlers nothing better to do, get back to work. You'll have to speak to Lord Divish. Can you manage? Sir, this is a survivor from... I heard, Robard. Tell me, boy, what exactly happened? Did you see the ensigns of the attackers? And were there any more survivors? So, I don't know what army it was, but it was huge. There were dozens of banners flying on the hill above Skalitz. The ones who did the slaughtering spoke a strange language. They burned Skalitz to the ground. But a lot of people took refuge in the castle. I wasn't quick enough. And as I fled, they shouted from the battlements that I should come and warn you. The soldiers the boy didn't recognize. They could be those Cumans of Sigismund's. It said they came to Hungary from the east, and now they're the core of his army. Sacking Gutenberg must have given him a taste for stolen silver. Skalitz is a small castle, sir. If Sigismund attacks, they can't hold. Indeed, Sir Robard. And our small garrison would be no help, even if we could risk sending them. You think we're next in line? Maybe. What's your name, boy? I'm Henry, son of the Skalitz blacksmith. I know him. Did he make it inside the castle? I'm sorry. It's in God's hands now. No one else can help us. Anyway, thank you for risking your neck to warn us. Robard, take care of Henry. Make sure he gets something to eat and some rest. Yes, sir. And get all the people inside the gates. We have to prepare for the worst. Make all the necessary arrangements. As you command, sir. Да, напряженная, однако, игра. Здоровье меня восстановили, на чем спасибо. Так, и чё? Чё пожрать-то есть где-нибудь? Ой, вскрывать замки не планирую. Так.
послушать, о чем они говорят. I'll have to go and inspect it. Very well. Once you've done that, come to me and we'll discuss the matter. Yes. Don't you start. Oh well, I wouldn't mind about it. Так. Что, надо за ним идти, короче? Или нет? What the hell are you doing? Понятия не имею, что я делаю. Ага. Так, я на частной территории. Не-не-не. Ладно, пойдем обратно. Ну, крендельки-то вот они, прям как карту открыть. Так, кровать. Поговори с паром Бориком. Так, а это кто у нас был? В смысле, куда он уже ушел? Ладно. Это, видимо, был не он. Ох, ебать, меня шатает. Так, а что у меня в инвентаре есть? Пожрать что-нибудь? Кроме спасительного шнапса нет. Ничего нет. О, внизу? Да, я иду вниз. Так. Нет. А, да, Борик. You've done well, lad. I'm sorry for your loss. You must be all done in. Please tell me what happened. Why don't you go to the Scarlett? kitchen and have a I good have a meal? king there. Sorrow is easier to bear on a full stomach. Да, дело говорит. I heard about your father. Oh, What? God. What? I can't understand why he wastes his talents, but Господи, I'm он наш sure аж... he had a fine reputation. It's a great loss. Jesus, look where you're going. So division. Так. Ah, milady. You are fortunate our good lady Stephanie of Talmberg has graced us with her presence. My lady, I'm honored. So this is our brave young man. Welcome, lad. Bojena here will take care of you. No doubt you're tired and hungry. Indeed. How could he not be, poor soul? After everything he's been through, he must be as hungry as a bear, aren't you, young master? Here you are, then. Eat your fill. And a little wine to wash it down. Thank you, my lady. When you're done, you can go and rest with the grooms in the outer bailey. No, that won't do, Sir Robard. After all he's been through, he deserves a proper bed. Let him sleep in a lodge in the courtyard. Certainly, milady. Young Henry here is overwhelmed by your generosity. Yes, yes, thank you, my lady. May God reward you for your kindness. Eat up now. You're in capable hands, so I'll leave you to it. Good night. Good night. Good night, man. When you've done, you can sleep in the bedchamber of the courtyard lodge. And don't forget to take off those filthy boots before getting into bed. Папаша. Я и сам знаю, что мне снимать, а что нет. Нравится в сапогах спать, буду спать в сапогах. Так, что надо похавать? О, пюре из чечевицы. Ты что? Рогалики, давай. Давай, набирай. Жареная утка. Так, ща похаваем. Сумка. Пюре из чечевицы. Хавай. Как съесть-то? Ага. Так, сытость. Сытость 9. Ничего себе, даже не почувствовал. Так, сытость 42. Так, еще надо что-нибудь похавать. Давай, бери. Как-то оно тут не очень. И сырком заедим. Отлично. Так, теперь сумка. Как это все естся? Тут, конечно, стрёмно.
Так, сытость 66, 76. Это как раз до сотни. Ох, сейчас наемся. А яблочками можно? О, еще яблочки. Веса, я тебя прошу. Отлично. Так. Тут же я слышал, можно переесть. Сейчас мы вот прям до 96. Нормально. Ох, глаза закрываются. Смотри-ка, похавал. Аж мерещится, как будто на ней не было этого платка. Так, ну а теперь поспать в сторожке. Вот она, видимо. Тихо, тихо, тихо. Ты смотри, не вырубись прям на ходу-то. Ага, вот. Ладно, сапоги таки снимем, наверное. Закроем дверь. Так. Ой. Ну, прямо шкадранец какой-то. Так, спать. А время-то у нас не детское. Ну, давай до 7 утра. Ох, ну и дела. Я бы сам сейчас не прочь до 7 утра-то морду поплющить. Yes? It is I, Henry. Forgive the intrusion. I didn't wake you, boy, did I? Госпожа пришла. Ничего себе. No, not at all. But what brings you here at this hour? I thought you could do with a little wine. It's just what you need. И ущипнуть за жопу госпожу? Ну, такое. Thank you. You really shouldn't. You could have sent a servant. I was going to. But to tell you the truth, I couldn't sleep either. I thought of you while saying my prayers. How awful it must have been for you. I came to offer you solace. To let you know you're not alone. Thank you. Thank you kindly. You're welcome. Now, Henry, I know this is all very new and strange for you. But I want you to feel at home here. You're not to worry about anything except getting better. Как-то это не по-христиански. Такая у нее забота. Хотя нет, он говорит правильные вещи. And it can help to talk about it, if you feel like it. Это очень недвусмысленный диалог, мне кажется. Давай расскажем о набеге. You might be right, my lady. I'll tell you what happened. It was terrible and unexpected. The day started just like any other. Father sent me into town on some errands. A fellow by the name of Kunesh owed money to Father, who sent me to collect it from him. Only Kunesh had no intention of paying. It got a bit heated, as often happens when there's money involved, but Kunesh still wouldn't cough up the coin. Father was too generous for his own good, letting even a scoundrel like that buy on credit. Oh. When I'd done all the errands, I headed back home. I promised Father I'd help him with his work, and I was looking forward to it. He was forging a sword for Sir Radzik.
I'd been secretly learning sword fighting and hiding it from my parents. So when we assembled the sword, I tried a few moves with it. There's a big difference between a wooden sword and a real one. Maybe if I hadn't taken that sword in my hand, I wouldn't be here today. You're full of surprises. But Sigismund's horde was already on the horizon, ready to attack the town. Sigismund's cavalry was composed of Cumans. They're diabolical barbarians from the east, with no regard for the rules of warfare, bloodthirsty cutthroats. The very fact Sigismund has them with him shows what a tyrant he is. Well, I don't know. And then death descended on Skalitz. Father told me to take shelter in the castle while he went to get Mother. She was stranded in the town, surrounded by Sigismund's butchers. And then I saw him knocking down one Cuman after another. I never saw him fight like that. But then the leader of Sigismund's raiding party, a knight in full armour, saw Father and charged at him. But then the leader of Sigismund's raiding party, a knight in full armour, saw Father and charged at him. He cut down my father without a thought. And then he turned on my mother. And he murdered her in cold blood. You poor boy. May the Lord have mercy on their souls. I ran to the castle like our neighbours to take cover, but I didn't make it. I had to find another way to save myself. The men on the battlements called down to me to flee to Talmberg and warn you. I was lucky I knew a concealed path around the castle. I needed a horse to get to the safety of Talmberg and to warn you all. And with all that was happening, you thought of others like a good Christian. Then I heard a scream. It was Teresa, the mill wench. She'd been caught by a gang of Cuman savages who planned to violate her. I had Sir Radzig's sword, and even though there were several of them and they were better armed, I had to try and save her. I wanted there to be at least one person I'd helped. And I succeeded, even though it almost cost me my life. After that, I stole a horse from them and rode off. Like a valiant knight. I'll never forget the horror. It will haunt me for the rest of my life. That's terrible. How could something like that happen? God alone knows why he lets such things happen. Oh, you poor boy. I understand your grief, but God is not to blame for the ills of this world. That is the work of Satan and those who do his bidding. Those who are corrupted by greed, envy, and pride. You must not lose faith, whatever life brings. Fate has not been merciful to me, and my husband either. Although in comparison to the horrors you went through. I was young when I married my husband. It was my father's wish. Divish was a lot older than I, but a woman must bear her lot. Shortly after our marriage, before I even got a look at Talmberg, the castle was stormed and my husband was imprisoned. Really? My husband had some quarrel with Sir Havel Medek of Valdek, who decided to resolve it by force. He stormed the castle, burned down the village of Pribyslavitz, and killed many of our men, even the old chamberlain. He imprisoned my husband in the castle and put his own garrison there. That's awful. I was barely 18 years old, and all of a sudden, I was left alone with Sir Robert. We didn't know what to do. We went to Prague to appeal to the king and sought help from Divish's friends, but all to no avail. We tried for years, but it seemed I was destined to be left alone and my husband to rot in jail in his own castle. Years, you say?
7 years. That's how long it took before Havel was condemned as an enemy of the crown. And even then, he refused to surrender the castle and release my husband. In the end, I raised the money to pay a ransom, and only then, by the grace of Lord Jesus, did I finally lay eyes on my husband once more. 7 years? And was Havel punished for it? Never. And after 7 years, my husband returned to me an infirm old man. Sir Divish seems like a good, strong man. Certainly, only he has many concerns. He had to rebuild Talmberg. After he was released, the king appointed him Burgrave of Prague Castle, and he was very busy. He had no time for me at all. But at least we were in the city, and there was something going on. And now, we're here. My lady, you're still young and beautiful. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Would that were true, lad. Would it were true. Что-то госпожа, короче. But what am I doing bothering you with this? You have troubles enough of your own. Да, давайте, идите. I'll go and let you Не see. надо тут разводить всякое. I enjoyed our little talk, Henry. Good night, and God bless. Good night, my lady. Сон снится. Henry, wake up. You don't want to miss this. What is it? What's happening? Come to the battlements. One of our patrols reported a company heading here from Skalitz. Надо не забыть одеться. Так. Не очень это все удобно, конечно. Так, возьми факел со стола. Используй все факелом. Угу. Так, тут у нас люди спят. Подняться на стену. Это сюда, наверное. Так, у нас... Be a bit more careful. Опять не угадал. Mother of God. Hey. Чё? В смысле, частная территория? Be quick about it. Ну, здрасте. Right enough. Что-то я куда-то не туда сходил. You should have thought twice about what you're doing. That will land you a fat.
That much? I don't have enough on me. Блять, меня побили. You'll have to pay the penalty. Looks like you'll have... Так. А как-то можно из этого выйти? Да, выйти и загрузиться. Это в смысле беги. Что-то пошло не так, короче. Только не говори, что это будет вот прям вот... Да, нормально. Так, возьми факел со стола. Окей. Надо же было забраться на стену. Куда? Иди на стену. По лестнице у ворот. Ну. О. Так. Где у нас ворота? Вот ворота. Вот лестница. Окей. ПС приседает. По жести, конечно. No fool. You're right there. Listen up. If it's Sigismund and his army, prepare for the worst. But don't be daunted by their numbers. Heed my commands, and all will end well. Hey, you men down there. Tell the people outside the walls to prepare. What's going on? I don't know. It doesn't make sense. Why would Sigismund advance on Talmud in the night? Especially since he's lost the element of surprise after the raid on Skalitz. Maybe it's not. Заболотец. Then who is it? The scouts Jivish sent to Skalitz to spy on Sigismund said he'd set up camp and was getting ready to storm the castle. And so Radzig is an experienced soldier. He'd surely hold the castle for quite some time. It doesn't make sense. What else did the spies see? Not much of anything. Before they could get close enough, this huge storm started. And you were right. Sigismund has a hell of a lot of soldiers, including all manner of mercenaries. An army like that costs a fortune. Well, anyway, we'll find out when they get here, won't we? Aye, we will. Halt! Who goes there? Lucifer and all his minions. Who else, Robber? Sir Radzig. What a relief. Is his lordship there with you? Yes, sir. He is right here. What are you doing up so late, Divish? At your age, you need a good night's sleep. Well, Radzig, you didn't exactly pick the best time for an outing either. In a big hurry? It was a bit of a scramble, all right. Believe it or not, this tempest is a godsend for me and my men. As my old granddad used to say, better a sore throat than a slit throat. I'd say your grandfather was a wise man. Your messenger told us what happened. Messenger? The lad you sent to warn us. He's alive? He made it to you? He's here with me. He only got away by the skin of his teeth, though. God. A brave young man. But tell me, friend, how on earth did you manage to get away? Thank God for this tempest. When it began, Sigismund's Tatars crawled into their holes and left us storming the castle for more clement weather. We were able to sneak out right under their noses. The Lord be praised. We wouldn't have stood a chance against them. Would you like to spend the night in Tamber? No, no. When Sigismund finds the castle empty tomorrow, he might come looking for us. We'd only be exposing you to danger. Without me and my men, he has no call to attack you. What will you do then? We'll march to Ratai. It's only a short way, and there we'll have a better chance of defense and enough room for all of these people. Игруха стоит 1,5 рубля. Come, better bend your knee, Divish. There's no point dying in a battle that's futile. You're right there. Is that boy still with you? I'm here, sir. You have courage, lad. That I can't deny. I am sorry about what happened. Would you care to join us? I'd like to, sir, but first I have to return to Skalitz. Are you mad? What do you want there?
I can't leave my mother and father. I won't leave their corpses rotting in the street. I'll join you once I've taken care of them. Don't even think of going back there, you donkey. Are you tired of living? Sir! Quiet! I'm sorry about your father, but getting killed as well won't help him. Divish, make sure that lad doesn't budge from Talmberg until things quieten down. Not to worry, friend. Anyway, he's injured and needs to recover. I'll lock him up here as if he were Havel of Baldic. I see you've grown a thick skin since your tribulation, sir. But thank you. We'll meet again when circumstances are more favorable. Farewell. Farewell, friend, and good fortune. Give my regards to Sir Hanush. I will. And good luck to you and your people, too. These are dark times. Действительно, настали темные времена. Men, tonight we'll have triple patrol. Sort out the watches between you as always. And if I catch anyone boozing, playing dice or slacking off, I'll personally break every bone in his body. I want you to... Короче, хорош трещать, понятно. Так. What is it you need? Надо одеться. I could use an extra pair of eyes, and yours are keen. Will you keep watch on the battlements with my men? Is that a request or an order? I'd rather it was a request you answered yes to. Of course I'll help. I have to pay you back somehow after all you've done for me. Splendid. And don't worry, I'll tell the men to relieve you later. Так, надо одеться. Damn. Так, ну и что, и куда мне идти? Держи караул на крепостной стене. Вот, то есть здесь, да? Ну-ка. Хм. Ух ты, небо красивое какое. Все видно. Хорошо. А сколько, простите, времени сейчас? Ты не можешь задерживаться, нет времени. Так в смысле, куда? Мне сюда бежать-то? Какие-то людишки мерзкие ходят. Так, карта есть. Ну вот, вся крепостная стена. Тут что? Неисследованное место. Ага. Так. Стоим, смотрим. Обалдеть. Вот это сеттинг просто бесподобный. Так, что ты приперся? Стражник. Wandering around like a stray sheep. Must be your first watch, eh? Так I don't точно. think anything much will be happening today. You can just lean against the wall and wait till morning. I'll show you what's what. Там, короче, целое войско половцев, а он мне говорит: а давай-ка, чувак, расслабься, просто вот посиди, короче, отдохни. Ага. Вот так вот нажимаем. Сколько ждать? Ну, ждать нам немного. Я думаю, до 6 утра попробуем подождать. Ну, раз уж предлагают подождать. Не знаю. И вроде как ничего не происходит. Оба. Что-то случилось. Дождитесь утра. А что, не утро? 6 утра у нас уже. Ула-ла. Идите. Так, стену. Сюда мы вернемся чуть попозже. Да-да-да, я на частной территории. Фак, я что, до сих пор на частной территории? Не может быть. А, это вот откуда я... Откуда мне, короче, вломили в прошлый раз.
Шевелюсь. Ой. Так, ну да, все правильно. Типа прибежал, окей. See how the self-appointed king wins the love and respect of his loyal subjects. Indeed, Robard. Sigismund of Luxembourg has a rare talent for winning people over to his cause. We may be in for a surprise, though. I don't think he will set his heathen dogs on us today. Greetings, Lord of Talmberg. That's the bastard who led the attack at Scarlet and killed my parents. Don't be an idiot. Do you want to end up like them? I am Sir Markwart von Aulitz. I come in the name of Sigismund of Luxembourg, King of Hungary and Croatia, who has resolved to strike against those who disrupt concord in the land and to restore order in the name of his brother, King Wenceslaus IV. Restore order by burning and pillaging the king's estates. Greetings, Sir Markwart. The efforts of the king's brother to bring order to this chaotic land are undoubtedly noble. It seems to me, though, that he and his army have somewhat strayed. As Burgrave of Prague Castle, I am entirely beholden to the king, and here in Talmberg divine peace reigned until your arrival. To what then do we owe the honor of your visit? Yesterday, His Majesty took action against the enemy of the kingdom, Sir Radzig Kobyla, who has been using the silver from the Skalitz mine to fund insurrection against the crown. Unfortunately, the insurgent escaped. Would you happen to know, noble sir, where he might be at this time? As far as I know, the Sir Radzig of which you speak is the king's hetman at Skalitz. I find it hard to imagine that he would rebel against our king. Nevertheless, I can assure you that Sir Radzig is not at Talmberg. He would be a fool indeed to flee from one castle, where he has little chance of defense, to another, where he has even less. Or do you take the view that my humble manner is any obstacle to your army? Am I to inform the king's end that Sir Radzig Kobyla is not at Talmberg and that he has your loyalty? Sir Radzig Kobyla is not here, and I have no intentions of getting embroiled in affairs from which I have nothing to gain. Владимир, перелогиньтесь. As you wish. I will relay your words to the king in the hope he will be as well disposed as you seem to be. Those who have clean consciences and goodwill may find themselves well disposed even at moments like this, when there's little cause for joy. Farewell, sir. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Так. Ну что, катсцена закончилась. Все, войско повернуло. Прекрасно. My lord, you have my utmost admiration. Get on with you, Robard. Так,
Мы сейчас консольную командочку одну введем. What the hell? И надеюсь, нас не выкинет никуда. Ох, ох. О, все нормально. Плавненько. Так, хорошо. Что делать-то? Я что-то пропустил этот момент. Так, поговорить с паном Бориком. Угу. Пан. Jesus Christ be praised. Параша, так. Нужно попасть к Галицу. Where did these humans come from, anyway? I don't know much about them, only what the Chamberlain said. That they came to Hungary from the east and settled there. They're godless barbarians and merciless fighters. And believe me, it's always about power. What happened in Kuttenberg? Gutenberg, well, I'm just a simple soldier, but the good Lord gave me ears, and I've heard some things from Sir Divish and from those who fled from Sigismund's pillaging. Were there many? Indeed, but it was the Kuttenberg mercenaries who came to see me, because I knew them from before. I see. Listen, lad, these are all games of the high aristocracy. In Prague, a cabal of nobles rebelled against King Wenceslas, wealthy aristocrats who took against our king for reasons of their own. There's no doubt Sigismund had his fingers in the whole affair, him and Wenceslas's cousin Jobst. And that cabal helped him abduct the king. So then why did Sigismund attack Kuttenberg? Why do you think? So he could loot it? Correct. King Charles, may God grant him eternal glory, built Prague into a proper royal city, while King Wenceslas took a liking to Kuttenberg. After Prague, it's the most important city in Bohemia, in the entire Holy Roman Empire. He who commands the Kuttenberg silver is king. So Kuttenberg sided with Wenceslas because he favoured it? Now you're starting to understand. When Sigismund imprisoned Wenceslas and took control of Prague, the people of Kuttenberg began to raise an army against him. So with the attack on Kuttenberg, Sigismund killed two birds with one stone. He defeated Wenceslas's most powerful allies before they could stand against him, and also gained immense wealth. Why did Sigismund burn down Skalitz and then come here too? That's war for you, lad. Certain lords have resolved to take things into their own hands and eliminate anyone who doesn't share their view. Unfortunately, Sir Radzig is one of those. And what's more, he was sitting on a pile of silver that could help King Wenceslas's allies. So Robard, I need to get to Skalitz. What would you do there, lad? Sigismund might have left, but the place will be swamped with robber barons, brigands, deserters, and other vermin. And anyway, your lord commanded you to stay here. So Robard, my parents died there. I can't leave them to be eaten by dogs. What would you do in my place? Sorry, lad, but I won't take orders. You'll have to wait until everything settles down, and maybe your lord will change his mind. Короче, надо бежать. You never know if you'll come home from the field. Certain death by the skin of our teeth. Я помню, здесь был отличный укромный уголок, где можно было натырить всяких вещей. Так. Вот здесь. Меня же пускают на стенку.
Стоит 30 FPS ограничений. Ух, ё-моё. Да, видать, все-таки с трансляцией работать она нормально не будет. К сожалению. Так, дайте-ка я еще пару команд введу, чтобы... Так, антиалясик. Так, ну-ка. Спасибо. Ешь. Приятного аппетита. А мы тут команды вводим, чтобы у нас игра работала. Короче. Надо, наверное, перезапуститься после таких команд. Травы нам тоже не надо. Столько, сколько ее здесь есть. Так. Мешес. Пускай стоит сотня. Мне кажется, прекрасно. Ничего не поменялось. Да, консоль, это же Crytek. Ну, этот CryEngine движок-то. Так, а вот здесь у нас частная территория, и нас могут поймать, короче. На вскрытии замков и прочее вот этой вот сложный. А стрелу-то мы спиздим. И нет отмычек. А лук-то чё? А лук ничего. Понятно. Короче, стрел напиздим. Тоже бочки. Так, очень легко, но у меня нет отмычек. Что делать? Надо искать, короче, отмычки. Где-то купить. Зараза. Тут вроде нет никого. Кто на частной территории? Пойдем-ка в город сходим, посмотрим, что там вообще есть хорошего. У нас тут есть места неизученные, типа... Вот, например. Наверное, это таверна. Или как это правильно здесь называется? Не таверна. Так, нам куда идти-то? Я оттуда пришел. Так, стоп, пацаны, я что-то запутался. Я оттуда пришел.
Ох уж эти средневековые замки. Пацаны стоят, окей. Ок. Так, вот у нас выход в город. Купец. Крестьянин. Крестьянин. Ага. Вот этот чел, насколько я знаю, может помочь нам в одном нелегком деле. Так. Гроши. Не смеши меня. Так, купить. Отмычки. Пожалуйста. 5 штучек. Да, у меня же есть. Так, самогон. Спасительный шнапс у него, кстати, есть. Ничего себе. Так, оружие, факел, доспехи, пища. Ну, пожрать-то я найду, я думаю, в замке. Так, продать. Вот, ворованные стрелы. Можно продать. Так. Ну, на самом деле больше нечего продавать. Проверить корзину и заключить сделку. Так, у нас сколько получается? Can we do something about the price? Sure, why not? Так, подожди. Сколько они стоят? Они 90 стоят грошей. Что-то я замахнулся, извините. Я думал 0,1. Откуда гроши-то? Ага, и вправду 18. Чувак. Напиши в консоль гроши. Зачем? Так, давай-ка мы продадим ему тогда каких-нибудь стрел, например. Ты получишь, у торговца есть 10. Главное, у него есть 10. Так, подожди, это моя стрела, а это ворованные стрелы. Так, ты получишь 10,6. То есть он даже не заикнулся, да, что ворованное там. То есть у меня есть бабки сейчас, да? Ну-ка, давай прикинем. Иное. Ого, у меня 8 грошей. Так. Отлично, 8 грошей, значит. Отмычка стоит 18. Блять, отмычка стоит 18. Капец. Так. Нам нужна отмычка, крестьянин. А что я могу с ним поговорить? Зачем мне это надо? Здорово, чё? Да, пошел вон отсюда. Капец, это так. Я понял, короче. Сейчас одну секундочку. Сейчас еще вот это вот уберем. Так. Скрывает фразу. Воу. Вот так. Так, ну что, идем обратно в замок, короче. Где бы мне напиздить денег? Тёлка какая-то сидит. Так, а что у меня здесь есть? Ну-ка, захлопнись. Так, шматье грязное. А здесь у нас здравствуйте. Кто спит, смотри-ка. Сейчас
на территории. Не, палево. Посейдон, здорово. Сколько лет, сколько зим. А у нас тут Kingdom Scam на канале, как видишь, в 30 FPS. Это ужасно, конечно, но извините. Здравствуйте. Я надеюсь, там внизу никого нет. Оп. А давай-ка мы вот так вот. И вот так вот. Очень сложно. Здесь что-то еще было. Вот прям вот. Вот. Где? Открыть. Тут ничего нет. Фак. Короче, смысл в том, что меня могут обыскать и будет плохо. Давай. Ну что, я, блядь, остаюсь, я буду здесь жить? Что-то не планировал я, если честно. Господа. Здравствуйте. Здравствуйте. Так. Тут же еще наверх можно подняться. Блять, я бегаю так. Сколько стоит игра? Да хуя стоит игра. 1,5 рубля. Я слышу, как кто-то ходит. Лук лежит. О, крестьянский лук из ясеня. Нихуя себе. Так, здесь нужна отмычка. Здесь везде нужны отмычки. Здесь есть стрелы. Вот. Ну, давай. Ну, не знаю, короче, как там отмычки добыть. Потому что кроме как вот этому типу... Мы... Здравствуйте. Здравствуйте. Здрасте, да. Вы тут стоите? Стойте, мы, пожалуй, пойдем. Здравствуйте. А это кто? А с ним нельзя поговорить. Так. У меня что-то было пожрать, кстати. Я тут немножко проголодался, я чувствую. Яблоки там были у меня. И жареная утка. Ты наелся. Ага. А, сытость 101. Окей. Вы объелись. Теперь вы не будете голодать в течение гораздо большего времени, но вы будете неуклюжим, пока еда не переварится. Отлично. Так, ну чё, чувачок? Бабло-то подъехало или чё? Так, торговать. Can we trade? If you've got the coin. Ну, гроши есть. А у тебя, я смотрю, грошей нет. Так, продать. Давай-ка оставшиеся мне свои гроши давай. Вот так, 2,2, 2,7, 0,5. Что-то за 0,5 надо отдать. Вот эти щиты такое, да, вот по 15, смотри, это хочет купить, но... Ну-ка, а давай-ка вот так. Во, я придумал, короче. Вот так и купить отмычку одну. Я заплачу 0,1. И тогда еще один щит я ему отдам. Потому что он что-то покупает прям без проблем. Стрелы купил. Так, оружие. Вот так, еще раз. Щит. У меня, блядь, факел в руках. Так, и еще одну отмычку.
Персик. Поцеловал бы в лысину, да не могу. Нам надо посмотреть, что в тех прекрасных чемоданах спрятано. Прекрасно отношусь. Вот сейчас, например, очень хорошо отношусь. Но мы такие, типа, это, смотрим в пол. Делаем вид, что прогуливаемся. Так. Пацанов тут нет. Пацанов нет. Отлично. Так, вот что у нас тут? Сложный. Сложный. Ой-ой-ой. Очень легкий. Так, я слыхал, тут какая-то прям... А как? Указатель, помощь, повернуть замок на D. О, ништяк. Ну давай. Воруй, убивай. Воруй, убивай. Забирай. Просто не глядя. И все. Пацаны, как дела? А тут у нас сложно. Очень сложно. Ну, все. О, в Дискорд? Да, блин, зачем? Посейдон. Посейдон, ну, сходите в Дискорд. Так. Товарищ. Мне кажется, вы смотрите в стену, нет? Зан, я бы на месте Посейдона после такой фразы и не только в Дискорд бы не пошел. Очень сложно. Да, он даже пытаться не будет. Ну, он не найдет вот этого. Шарик не найдет. Так, товарищи, до свидания. Всех благ. Кстати, motion blur надо вырубить, вот что. Motion blur тут где-то был. Вот. Ну, теперь, да. Так, что на нас... Что у нас есть-то вообще? Ага, у нас есть доспехи. Кольчужный воротник. Легкий доспех. Перчатки. Просто... Ух ты, блядь, смотри какой. Так, я в сапогах так хожу. Стеганый койф. Ой, ой, ой. Прям, ну, первый красавец на деревне, блядь. Вот вопрос, если меня сейчас кто-то увидит в этом. Так, дальнобойная стрела. Короче. Блять, они все без головы. Братан. Ну, здорово, сталкер. Так. Says who? I've never seen you before in my life. And that's odd, seeing as how you're wearing our colors. Fuck. I'm Sir Robar's messenger. He's sending me to Ujits to find out if Sigismund's army has been giving them trouble. I might believe you if I knew who you were. Who the hell are you?
I'm Yannick of Malashov. Сейчас, короче, I haven't been here long, but if you had your eyes open, you would have noticed me. Now open the fucking gate, or I'll have to go and get Sir Robard, and you wouldn't want that, would you? Oh, all right, О, all right. все, отлично. Hey! Open the gate! Да-да-да, давай открывай, я пошел, пацаны. Короче, не надо было. Зачем он казан на голову надел? Ну, это же 15 век, Влад. Покинь замок, доберись до скалицы. Так, скалица у нас. Скалица. Ох, нихера себе, как далеко у нас скалица. Так, ну мы пойдем пешком. Украл и по съебам, так конечно. Тут меня чуть было не раскрыли. Так, это маркер, да? Ага. Ладно. А fast travel есть, интересно? Вот прям fast travel. Нет. Fast travel нет. И даже сюда? Так, карта. Во-во-во. Ну-ка, переход. Сейчас ты не можешь использовать быстрый переход. Ну, здрасте. Ну, идем, наслаждаемся какой-то графикой, например. Такой сомнительной. Траву же поставил, дистанция 200. Какого хрена? Ну, 30 FPS держит. Нормально. Короче, графика такая же, как в Rules of Survival, пацаны. Прорисовывается как-то странно. Но это не беда. Так, а как вообще... Так, это свист. Достать оружие. Как? У меня... Ага, меч. Вы пытаетесь использовать снаряжение, которое требует... Ага. Эффективность будет сильно снижена. Ох, нифига, меня просто убивает это практически. Так. А что у нас? Игла. Ведущая рука. А где, как про нее прочитать-то? Выкинуть, снарядить. О, вещи. Ага, вот так. Минимальная ловкость 6. Украдено. А, это ворованный меч. Окей. Подожди, а где же не ворованный меч? Я его что, оставил в этом? Да не мог, там не было ничего. Так. Забавно, что пишут, что украдено. Где украдено? Так. Окей, а как, например, использовать лук? Цифра 2, да, наверное? Да. Тут забавная стрельба из лука. До 5-го уровня руки будут трястись. Так, как бы... Мне ж надо еще... мне ж надо еще стрелы снарядить. Вот что. Ну, короче, цифра 5 здесь сакральная цифра. Так, убери ты нахрен это. Дальнобойная стрела, вот. Снарядили. А как целиться-то? На левую кнопку мыши? Ага. Ох, блядь. Смотри, стамина тратится просто капец. Так, а спрятать, соответственно... Ага. Да спрячь уже гребаное оружие. Спрячь оружие. Спасибо. Так, а тут у нас что хорошего-то? Лагерь. О, пацаны стоят. Пойдем посмотрим, что делают. Тут в красном. Нет, с ними что-то говорить нельзя. Я узнал, где точильный круг. О, я могу наточить тут меч, кстати. В инвентаре меч. А, инвентарь. Да, инвентарь. Так. А, вот он, короче. Понятно. Шоткат нельзя было... Ой, нельзя было сделать fast travel, потому что надо было взять лошадь. Лошадь мы брать не будем. Лошадь нам дадут.
такое мясо мерзкое. Да, в шуткатах. Заставка FPS проседает. Кошмар. А это кто, блядь, сидит здесь, а? Никак. Ох, блядь. Что это, блядь, вообще такое только что было, блядь? Ну-ка нахуй. А теперь ты, сука, падаешь. Что такое, блядь? Stop whining and fight. Bastard! Кто из нас еще бастард? Что он, блядь, бегает по кругу? Его надо во что бы то ни стало догнать. Блядь. Козел, а? Ну-ка. А если лук наш? О, стрела полетела. Да что-то не туда. Блядь, я без сил. Как он-то так бежит, я не понимаю, что бесконечная стамина, что ли, у него? С лука попасть вообще, мне кажется, будет сейчас нереально. Стрела летит куда хочешь, только не в него. Шлеп, прикинь. Что мужик втопил просто за всю хуйню. Я не знаю. Нам его не догнать. А может быть он остановится? Мы типа присядем такие, знаешь, в траве. Тихий убийца. Блять, мне бы не помешали его вещи. Не, бежит прям без оглядки, короче. Ладно, мы... Ну, хотя он бежит, в принципе, по пути. Пока что. Беги, беги, пидор. Да, оружие убери, молодец.
То есть даже так можно, да? Ну, я вряд ли что с них поимею хорошего. Если честно. Он лежит, вообще нельзя обыскать. Ну ладно. Тут где-то маменька и папенька должны. Повязки вот надо взять. Ух ты, осколок. Так. Яблочки свежие. Прям с трупа. Стрелу можно взять? In the end, you were a hero. You didn't run away. Didn't abandon me like me. Да. Ну. С них можно, короче, хавчика набрать. Причем такого сомнительного качества. Естественно, нам никто ничего не даст такого прям знатного поиметь. Так, все украдено до нас, как говорится. А вот и мама с папой, видимо, лежат мертвые. Why did you do it to me, Father? Why? Why did you leave me? Forgive me. Forgive me for everything. Next time I won't run. I'll never run away again. I'll find the one who did this to you. I remember his face. I'll find him. But first, I have to find the shovel and take care of you. Что-то ФПС вообще просел, да забей, ты чё? I remember you told me you wanted to lie beside Mother. Here. Under the linden tree. At least I can do that much for you. Что, блять, обобрать своих родителей? Серьезно? Ну, окей. Так, найди лопату. Собака гавкает. Как будто чьи-то голоса.
Да-да-да, я слышу. Get away, you mutt! Get away, you beast! What's going on? Mishak, what in God's name are you doing? What do you think I'm doing? Digging turnips? The beast just went for me. Isn't that Mutt the butcher's? Isn't that body the butcher's? Yeah, that's him. What's that got to do with anything? Что-то он какой-то... I'd say the poor creature is standing guard over his master. You weren't trying to get to him, were you? What do you care what I'm doing here? What are you doing here? I asked what you're doing here. How about you give me an answer? Да. If I want to confess, I go to the priest. Ах ты пидор, короче. Я сейчас тебя... Так. I've interrupted you robbing the dead. Is that why you're so ill-tempered? You bastard. Haven't you got a shred of honor? And what of it? The butcher has no more need of coin. And now that I think of it, your sword would do me quite nicely as well. Он просто охуел. Or do you want to end up like the butcher here? The only way you'll touch this sword is when I shove it in your guts. Сейчас я, блядь, воткну тебя нахуй в брюхо. Стой, сука! Блядь, какой же я дохлый. Ну-ка, пидор, блядь. Сейчас, секундочку, пацаны. Секундочку. У меня было другое оружие. Мне кажется, оно мне больше подходит сейчас. Осколок. Мне кажется. Убежал. Раз, два, три, четыре, пять. Ну да, 5. 5 ударов. Так, запутался. Лопата. Зубака. Ты же не будешь меня грызть, да? Да. Your good master won't be needing this anymore. Как после таких ранений вообще живут? Я ему там что-то вщемил несколько раз. Здесь. Так, под липой. Липа у нас вот тут. Зайти в ворота, да, наверное. И да, Лакиза, привет. This is a good place. Так, ее не надеть. Что делать-то? Так, сумка, лопата. Пустить время, вкладки. Вам понравится. Сесть.
здесь, видимо. Ну. Вот. Грустно вообще очень. So, let's get to it. Damn it all. How am I going to do this? Do you need some help? Пидоры подъехали. Yes. Can't you see the sword? Who are you? What do you want? Zbyszek? Who do you think we are? Franciscan brothers? We're here to rob you of everything you've got. Especially that fine blade that's of no use to a peasant like you anyway. Banish the thought. It is my father's sword. Do you mean him? I don't think he's going to be needing it anymore. Listen here, boy. You hand over that sword, I might just let you go. If not, you're in for a family reunion you really don't want. Leave me alone. Kill him, Runt! Aye, cut the bastard down. As you like. Could have just cost you a few teeth. Это было близко. На самом деле нет. А Збышек, пидорас. Чуть попозже надо его найти. Разобраться как следует. This is nice work. The chief is going to like it. It's new, isn't it? Now, for the maiden bloodletting. Surely your father never would have imagined it would be your blood. I believe there's a word for such moments. The old man would certainly know. But I'm just a common killer. Did you help make it? No doubt you did. Such miserable luck. To die by the sword you helped forge. Hey, go fuckers!
games are over. Отдал. Ага. Очень долгое вступление в игре. Я так резко переоделся обратно в свою одежду. Окей. 2,5 часа вступления. Похоронили родителей. На том спасибо. Ну и в смысле не дали им меня убить. Тоже спасибо. Ну, обычно в таких вещах не думаешь о себе. Папа Мельник. Ну, даже не папа, дядя, кажется, ей. Ох ты, ё-моё. Мы стали играть в Макс Пейн, что ли, резко? Фу. Дичь какая-то. Что происходит? Конец. Это только самое начало. Так что? Ага. Да что происходит? Горящая лошадь. А как проснуться можно или что вообще? Что надо делать-то?
вертолет у меня? А, вот, смотри-ка, есть. Да-да-да. Компас. Здравствуйте. Точка перехода. Что происходит вообще? Henry! There's work to be done. Wake up, Henry. It's past sunrise. Henry, can you hear me? Get up, Henry. Wake up. It's a new day. Henry, can you hear me? Hallelujah. I thought you'd never wake. Were you having a nightmare? Teresa? You still have a fever. Uncle won't be pleased, but you'll have to stay in bed. Where am I? In Skalitz? We're at my uncle's mill in Rattay. I didn't know where else to go. What happened? You don't remember anything? I suppose that's not surprising. I found you in Skalitz after those bandits attacked you. I thought they'd done for you, but you were still breathing. Why in heaven's name did you go back there? It was madness. They slaughtered everyone who didn't run. My parents, I wanted to bury them. I had to... Don't worry. I took care of it. Thank you. Any good Christian would have done the same. Now sleep. You need your strength back. Что? Больной, проснитесь, проснитесь, пора принимать снотворное. You're awake. Good morning. Типа да. It's near midnight. You've slept all day. Oh, I feel like a horse fell on me. The beating you took was worse. But at least the fever's broken. How did you manage to save me? You were lucky. I was in Skalitz and I saw Zbyszek and his thugs. I tried to distract them, but it would have been no use if those soldiers from Tamburg hadn't arrived. They were searching for you and scattered the bandits. Searching for me? Yes. Lord Divish sent them, led by Captain Robard. So tell me, why is a lord of such high standing interested in a blacksmith? Sir Divish promised Sir Radzik he'd look after me. But as for why they should care, I've no idea. What in the world were you doing in Skalitz? Waiting to die. What? They killed my brothers, my family, my friends. They're all dead. All of them. Everyone I ever loved. They killed one of my brothers in the mines. After that, what did I have to live for? Don't say that. There's always hope. No, there isn't. But it doesn't matter. I'm a different person now. Oh, I'm exhausted. I'm not surprised. I'll bring you water and something to eat. In the meantime, rest. You're still very weak. Good morning to you. How's the invalid today? Haven't felt as good as this since they lashed me to the wheel and quartered me on the town square. Your sense of humour back. You must be better. My uncle will be glad to hear it. I had a job persuading him to let me bring you here. If you'd lain around much longer, he really would have dumped you on the town square.
You can stay until you find somewhere else to live, but my uncle will want payment for taking you in and caring for you. And this is your uncle's house? We're in Ratay Mill, my uncle's mill at Peshek. He took me in, and I talked him into taking care of you too. I've been lying here long enough. Uncle will be pleased he's one mouth less to feed. But are you truly well enough? Well enough to do what has to be done. Where can I find Sir Radzig? He's in the lower castle in Perkstein. He's a guest of Sir Hanush of Leipa. But someone like you can't just walk up bold as you please and demand an audience. I know Sir Radzig, and I didn't bring him his sword as I was supposed to. I must see him. If you insist. But you need to speak to my uncle first. You've been in your sickbed for over a fortnight while he paid the apothecary to tend to you, and for medicine. That's a good deal of a coin you owe him. I've been lying here 2 weeks. My God. Better a fortnight in bed than an eternity in the grave. If it weren't for my uncle, you wouldn't be here at all. Fine. But right now, I have more important things to do. That's all you have to say? After everything we've done for you? Well, do as you see fit. Ой, ну ты прям это, Тереза. Воспринимаешь все близко к сердцу. Сейчас похаваем. Посмотрим, что у меня осталось в сумке. Ни хера не осталось в сумке. Может быть, где-то здесь? О! Так. Ух ты, есть комбинезончик. Так, а где-то была крестьянский лук из ясеня, осколок. Игла. Я ее могу носить-то вообще? Рубашка, жареная утка, колбаса. Надо все с собой взять. Карты сокровищ, почему бы не сходить? Так, ключи Куныша. В жопу мне этот Куныш вообще не сдался. Так. Что это такое? Побитый доспех, отмычки. Простые. Вот это мы обязательно возьмем с собой. Старые сапоги. Сушеное мясо. Так. Вот хлеба вообще выкинуть на самом деле. Ну, пускай здесь лежит, похер. Так, стрелы. Забираем. Побитый доспех. А мы его не взяли. А у нас другая есть там штука. Вархаус, который. Гроши берем. Повязки пускай лежат. Так, теперь одеваемся. Ну, прям вообще пан. А это вместо... Ага, вместо рубахи, понятно. Так, ключи, воротник, красный капюшон, легкий доспех. А, это доспех, значит, да? Так. Заметность. Ну-ка, подожди-ка. Вот я его надел. А вот этот у нас что? Этот хуже, только заметность лучше. Ну и не надо тогда. Так, будем орудовать осколком. Что-то я не понял, где? А, вот лук. Перчатки. Старые сапоги. Так, ну и в принципе, наверное, все, что... А, нет, еще. И штаны, конечно же. Так. Вот это я, если честно, не хочу одевать. Хотя скрытность и обаяние больше. Ладно. Это все теперь мое, так что, в принципе, можно и носить. Хо! Нормальная деваха. Просто постояла и уснула. Днем, когда работать надо, а? Так, а вот и мельник. Ну, давай, мельник, выйдем на улицу. Hey, youngster, come here. Да-да-да.
My name's Henry. Thank you for taking care of me here. My name's Peshek, and I'm the miller here. You've already met my niece, Teresa. She took care of you for 2 whole weeks while you were in limbo. And talking of you being at death's door, while you were lying here, you worked up quite a bill with the bloodletter, who came now and again to keep you alive with his potions. That quack doesn't come cheap. I paid him what I could, but I still, that is, you still owe him. I see. Well, it's better to be in debt than to lie dead in a ditch. What do I owe? I'm not afraid of hard work. You won't pay for that shoveling manure. I might have a better job for you. And it's not something any fool can do. If you prove to me you're a clever lad, I might trust you with something you could really make money from. What do you say? Well, what would you need from me? A trifle. Just to take something from someone and bring it to someone else. Отличный мельник вообще. While you're doing it. That sounds straightforward enough. Except for not get caught. Why would anyone want to catch me? Oh, don't worry. Действительно. It's just a job like any other. Only this one requires, let's say, the right moral disposition. Do corpses bother you? No honourable man should touch them. That's the executioner's job. Did you expect I'd give you a hoe and send you out to the fields? You can dig all right, but somewhere else. I want to know whether you're going to hide behind some stupid fucking scruples, or if you might be useful for more unconventional work. I was prepared for just about anything, but that's a bit much. But go on. Tell me more. Listen, it's about this ring my mate Wojciech, the Kohelnitz miller, had his eye on. Trouble is, they buried the ring by the gibbet along with the villain they hung while he was wearing it. Jesus Christ. You want me to dig up a corpse, take a ring from it, and give it to your friend in Kohelnitz? There's nothing sacred. Что вообще мельник этот себе позволяет, я не пойму. First, morals later. That fellow is dead. He won't miss it. Whatever bleeding heart came up with the idea that it's disrespectful to disturb a corpse never read the Bible. It's still a human body, only it's missing a soul. Why be disgusted by something created by God? Как заливает-то, смотри, а? I think I've already heard more than I need to know. You've got the tongue of the devil himself. If you tried hard enough, I bet you could justify sodomy with a goat. Watch your mouth. There's a shovel here around the mill somewhere. If there's any problem, come and see me. And here's something on the side to make you dig better. Thanks. I'll need it. I can't believe I've come to this. Digging up corpses. Oh, and watch out for the executioner and his hounds. They're pretty savage. And I don't just mean the dogs. You can just throw them some meat. The dogs, that is. But the executioner? Well, don't vex him. Шнапс. Ну и в жопу мне этот шнапс. Обычный шнапс. Так, можешь меня научить взламывать замки? Hold the lockpick in your right hand and use it to feel out the tumbler. In your left hand, you hold the blade and use it to turn the whole mechanism at the right moment. It's quite easy. It only takes a bit of practice. Now try. Got it? Good. Now turn the whole lock with the blade. But don't stop. Ow. You forced it and broke the lockpick. That crack could be hurting Kuttenberg. You have to watch out for that. You're a dab hand, Hal. Make something out of you, yeah. Ну, конечно, там ничего нет. Так. Real locks. You have to watch out for the hits. Try it a few more times if you like. Then good luck with the real thing. Давай еще потренируемся, конечно. Прям идет, но с трудом. Скилл надо качать.
Ну что трусит как. Зараза, так. Ее надо обязательно открыть, обязательно закрыть, отвернуться, повернуться, а он такой, оп, опять. Ладно, сейчас еще разочек сделаем и пойдем шмонать могилу. Бляха. Ну. Так, а что у нас по скиллу вообще? Там что-то можно, мне кажется, было прокачать. Тут есть катка с водой? Мне бы умыться, а то я как этот... Как бомжара. Так, а вообще куда мельник-то убежал? Что-то, пацаны, FPS тут просаживается, просто жесть. А он стоит. Так, а что ты мне еще расскажешь? Чему ты меня еще можешь? Так, где мне найти лопату? There's one right outside, leaning against the cart. Что мне можешь рассказать? Что думаешь? Ой. That's all. Чё хорошего? У телеги прямо тут. О, вот действительно лопата. Что за руки? Так, ладно. А где дом? Вот где наша спальня? Тут написано. Вот, да, спальня. Катка с водой. Умыться. В бадье как смог. Давай еще разок. Моись в бадье, ты не станешь чище, тебе нужно посетить баню. Ладно. А можно посмотреть на мое лицо прекрасное? Нет, не сюда. Сюда. Ну, вроде почище стало. Так. Что у меня по еде? Сытость 53. Надо доесть жареную утку, а то она испортится. Так, прочитать карту сокровищ. Ох ты, ёпт. Я думал просто добавится на этот, на карту маркер. Оказывается, не все так просто. Так, лук положили, легкий подбитый доспех. Мальчики, так. Ну все, одето вроде, можем, в принципе, идти. Вопрос, куда мы вообще идем, давай посмотрим. У нас новое занятие. Отправляйтесь к пану Рацуку. Ага, так, и достанем мертвеца. Ну, пойдем к мертвецу, что ли, сходим, да? У нас слот задания. Пацаны, вам там как вообще на стриме? Мне тут вообще все очень плохо, если честно. Ага, можно вскрыть чей-то замок сразу же. Чисто потренироваться, короче. Кто такие-то? Ага, это купальни. Здравствуйте. А как насчет торговать, например? Продать хочу. Ага, не берет она ни хера. Понятно. Шнапс. Забирай шнапс. Не будем торговаться. А это кто? Какая интересная девушка. Насчет Ротая. Понятно, просто потрещать. Ну, кстати, умылся, вроде почище.
Что это? Хавать не хочу. Ребят, кто смотрит, скажите, что вообще по стриму, как оно? Свинья. Свинья, да. Я куда-то не туда пришел. Мне кажется, очень даже туда. Оставим кольцо мертвеца для мельника. Здорово. Так, пытаться выманить его из дома. Sent me. He's very sorry, but by mistake he didn't give you the full weight of flour last time. He says you should come and get the balance. But I never bought any flour from him. I've got a feeling you're trying to fool me, and all you want is to snoop around here. Clear off before I set the dogs on you. This is a bit awkward, but recently you buried a convict, and Какой неловкий разговор. This convict was a family man. He left 3 young children, and I thought it might ease their hearts if I gave them the ring their father had on him in his final hour. I'm sure you wouldn't bury him with such a valuable thing. What? Are you implying I robbed the dead? I'll count to 3, and if you're still here, I'll smash your teeth in. Ладно. Ебальник стени. В смысле? Какого хрена? Почему мы деремся-то? О, ты здравствуйте. Интересненько. Фака? Сейчас я тебе дам фака. Мужчина. Оп, оп. Потемнело в глазах. Ненадолго. Сейчас мы... Что-то я так не ожидал. Не ожидал драться с палачом. Ага. Ну-ка, курва. Давай. Сюда подошел. Ах ты, пидор! Ты смотри, что делает. О, у меня скилл, доступно очко умений, кстати. Ага, да, мне тоже это нравится. Блять, ну не так, как тебе, я смотрю. Ну-ка, пошел. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, вот это... Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Так, Генри, давай, живи. Сука, руки заламывает. Это я такую технику уже видел, блядь. С заламыванием рук. Так, тихо-тихо-тихо-тихо-тихо. Тут говорят, плохо прицел. Настраивается, когда сверху вниз. Да-да-да, я понял. Сука.
Да ты заебал меня, блядь. Просто боевка, я в шоке, блядь. Так, ну вот у него уже ссадины какие-то. Блядь, он меня запинал. Пиздец. В смысле так, я живой? А я могу достать меч, дать ему просто мечом по голове. Отстань. Что вообще происходит, я не понимаю. Ну, мне кажется, нам придется загружаться. Короче, надо было сохраниться перед тем, как к нему идти. Была мысля. Так, 23, 27, 0. А сколько времени сейчас? Я вообще, на самом деле, не особо понял, почему он на меня влетел. Ну я задел, видимо, его чувства, сказал, что он ворует. Так, ребят, давайте-ка на этом возьмем и закончим. Вот так вот первый стрим. Я хоть посмотрю, что там было по FPS-у. Вот. Думаю, что завтра можно продолжить. 3:30. Завтра продолжим. Ой, оно прям все сразу вылетело. Так. Вот трансляцию я прерву. Если что, можно в Дискорде потом пообщаться. Собственно, да. Вот, ну, все, всем спасибо. Все, как говорится, свободны.